Дорогие, Христос воскрес. Сегодня, сегодня стало что-то страшное. Ночью, около 12 часов ночи, пришли молодчики сбили все калитки, замки сбили, сбили замки в церкви шум такой, страх, ужас такой ужасы, вот нельзя это было, просто видеть это, просто нельзя это смотреть на это было, это на эти ужасы. Люди вышли с предел человеческой человеческой природы. Поэтому, дорогие, мы попробовали что-то сказать это вообще ничего не действует. Вообще ничего. Не... И так это целую ночь. Целую ночь. Мы пробовали так, и так, и так. Милиция стояла. Просто бездействие. Милиции очень много. Все по периметру, по периметру всей церкви стояла милиция. Много было милиции, но она полностью бездействует. Хотя наша церковь стояла на сигнализации. Это все не сыграла никакой роли. Ничего. Поэтому так мы до сего дня вот здесь стоим, и все никто никакой не может. День никакой, никакой военная территория, территория, оборона приехала с Черкаса, с Корсунска приехала. И они тут вот буйствуют. Мы не можем ничего сделать. Дети на такие, на такой вот ужас. Мы не можем. Людей, люди у нас пожилые много мы боимся, не боимся, просто мы не хотим жертвовать жизнью, людей здоровьем. Поэтому просим молитвы. Может, Господь смилуется над нашим народом. Может, Господь смилуется над этим страхом, страшными действиями своего же народа, своих людей, которых мы все знаем каких я крестил, каких, как говорится, каких я 40 с лишним лет тут, я всех их знаю. Всех. И они не уменяемы сейчас. Поэтому простите, что с таким волнением говорю, простите, но дальше просто невозможно. Все. Христос воскрес.